Есть страны, которые удивляют своими людьми, а есть, которые поражают своими стройками. Китай — это как раз тот случай, когда ты смотришь и думаешь: ребята, вы вообще когда спите? Там строят так, будто хотят переписать физику. Плотины размером с город, мосты на высоте облаков и здания, в которых можно потеряться на неделю. Сегодня я покажу 5 мегапроектов, от которых буквально кружится голова. Мы разберем, как одна ГЭС снабжает электроэнергией десятки миллионов домов, как одно здание стало целым городом под крышей, и как мост соединяет пропасть высотой с 2 Эйфелевы башни. Всем привет, меня зовут Михаил Потапов, и здесь я рассказываю, из чего строят города. И начнем с гидроэлектростанции «Три ущелья». Это крупнейшая ГЭС в мире по установленной мощности. Она расположена на реке Янцзы в провинции Хубэй. Этот проект был официально запущен еще в 1994 году, а завершен только к 2012 году. Было запущено 32 турбины общей мощностью 22,5 гигаватт. Эта станция вырабатывает до 100 миллиардов киловатт-час в год, а примерно столько потребляет целая страна. Например, Чехия — 70 миллиардов киловатт-час, Финляндия — 85-90 миллиардов киловатт-час и Бельгия — примерно 90-95 миллиардов киловатт-час. По своим размерам это сооружение поражает воображение. Длина плотины 2,3 километра, а высота 185 метров. А это примерно как 60-этажный жилой дом. Ширина основания почти 130 метров. При заливке объем бетона превысил 270 тысяч кубических метров. Это примерно столько же, сколько потребовалось для строительства 9000 25-этажных жилых домов. Если использовать весь этот бетон, то можно заново построить район Чертаново, ну или половину Химок. Водохранилище длиной 660 километров, которое способно вместить почти 40 миллиардов кубических метров воды. Это как Иваньковское водохранилище в Москве, ну почти. Почти 35 таких водохранилищ. Ну или примерно 7,8 триллионов бутылок по 5 литров. Для управления плотиной создан отдельный диспетчерский центр, а вокруг него вырос огромный промышленный кластер. Эта плотина не только вырабатывает энергию, но и способна пропускать через себя целые флотилии. На ГЭС установлен специальный корабельный лифт. Он единственный в мире, который способен поднимать суда на высоту 113 метров всего лишь за 40 минут. Вклад в экономику тоже очень огромный. Три ущелья обеспечивают энергией более 70 миллионов домов. А еще он сокращает выбросы углекислого газа на 100 миллионов тонн ежегодно. К примеру, Санкт-Петербург и вся Ленинградская область почти выбрасывают в год столько же, сколько экономит эта ГЭС в Китае. Стоимость этого проекта превысила 203 миллиарда юаней. Это примерно 30 миллиардов долларов или примерно 2 триллиона и 425 миллиардов рублей. А еще эту ГЭС строили более 40 тысяч инженеров и строителей. Китай еще известен крупнейшим зданием на планете по общей площади этажей. Центр New Century Global расположен в городе Чэнду и открылся в 2013 году. Общая площадь этого здания составляет примерно 1,8 миллионов квадратных метров. А это как 250 футбольных полей. По объему этот центр превосходит Пентагон и крупнейшие торговые центры США. Он в себе объединяет деловую, развлекательную и гостиничные зоны. По внешнему виду центр напоминает гигантскую волну. Стеклянно-металлический купол длиной 500 метров, шириной 400 метров и высотой 100 метров. Внутри находится крытый пляж с искусственным солнцем, аквапарк Paradise Island площадью 20 тысяч метров квадратных, театр IMAX, каток, конгресс-центр, офисные блоки и 2 пятизвездочных отеля. Здание построено с применением технологии климатического купола. Он поддерживает комфортную температуру внутри круглый год. Для пожаробезопасности в кровле встроена система аэрозольного пожаротушения, а подземный уровень включает парковки на 15 тысяч автомобилей. Экономическая роль колоссальная. Этот центр ежедневно посещает до 100 тысяч человек. А в год здесь проходят более 200 крупных мероприятий. Этот комплекс стал новой визитной карточкой Китая. По уровню комфорта он уже давно превосходит Дубай Молл или Mall of America. Его построили за 3 года и обошлось всего в $1,5 миллиарда долларов. Все мы знаем про китайские дороги. И, конечно же, именно в Китае построен самый огромный мост в мире. Его возвели через каньон реки Гуандун, провинции Гуйчжоу. Это мост Хуаджан. Его высота над уровнем реки составляет 625 метров, а длина основного пролета 1420 метров. Для сравнения, высота Эйфелевой башни всего 323 метра. Дорога соединяет 2 плато.
Раньше их разделял двухчасовой объезд по горному серпантину, но сейчас это расстояние занимает всего пару минут. Его строительство началось в 2019 году и завершилось в 2023. Проект стоимостью 3,8 миллиардов юаней, ну или 550 миллионов долларов, или 44 миллиарда 467 миллионов рублей. По своей стоимости это новый рекорд китайского мостостроения. Конструкция представляет собой вантовый мост. Центральный пролет длиной 720 метров, а главные пилоны высотой 332 метра. Сами канаты диаметром 1,2 метра, а их общая длина более 1000 километров. Этот мост рассчитан на ветровую нагрузку свыше 250 километров в час. Он даже может с легкостью выдержать землетрясение свыше 8 баллов. Мост соединил изолированные районы Гуйчжоу с национальной транспортной сетью. Ранее такой результат могли дать только тоннели. Но, как ни забавно, этот мост оказался более дешевым решением. Не только Китай может поражать своими строительными гигантами. Мне есть много чего рассказать про американцев, арабов, ну или даже русские проекты. Поэтому подписывайся на канал, здесь я рассказываю, из чего строят города. Лифт Байлун – это самый высокий наружный лифт в мире. Он расположен на отвесной скале национального парка Чжанцзэцэ. Это в провинции Хунань. Он поднимает туристов на высоту 326 метров всего за 92 секунды. Название переводится как «лифт 100 драконов». Его стеклянные шахты встроены прямо в горные стены из песчаника. Лифт открыли в 2002 году, и он сразу становится символом китайской инженерии. Эта конструкция перевозит до 18 тысяч человек каждый день и 3,8 миллионов пассажиров за год. К примеру, это можно прокатить каждого жителя Ростова по 3 раза, а еще и перехватить с собой каждого жителя Твери. Лифт состоит из 3 двухэтажных кабин. Каждая кабина вмещает по 50 человек. Верхняя часть стеклянная. Оттуда открывается прекрасная панорама на гору Улинюань. Этот лифт выдерживает землетрясение до 6 баллов и ветровые нагрузки до 160 км в час. Раньше подъем на эту гору занимал почти 2 часа пешком, ну или 40 минут по канатной дороге. Теперь вам достаточно проехать всего 1,5 минуты. Стоимость проекта составила около 180 миллионов юаней, ну или 25 миллиардов долларов. Согласитесь, по меркам прошлых проектов это сущие копейки. Напишите в комментариях, считаете ли вы, что эти траты оправданы, ну или это такая показуха. Основная сложность проекта – это бурение и крепление анкеров в мягкий песчаник. Для этого инженерам пришлось использовать титановые стержни и специальные смолы, чтобы стабилизировать скалу. Сегодня лифт Байлун входит в список объектов ЮНЕСКО. И, наконец, финальный объект – это глубоководный порт Яншань. Это крупнейший морской порт в мире по объему контейнерных перевозок. Он расположен на Восточно-Китайском море, на островах архипелага Яншань. К слову, между материком и островами проложен мост Дунхань длиной 32,5 километров. Строительство его велось поэтапно с 2002 по 2017 год. Сейчас порт Яншань может обрабатывать более 45 миллионов контейнеров в год. А это, кстати, мировой рекорд. Эта цифра почти в 2 раза больше груза, который импортирует Россия за целый год. В терминалах установлены автоматизированные краны и беспилотные грузовики, которые работают по GPS-системам. Гавань состоит из 4 искусственных островов. Общая площадь всех площадок 15 квадратных километров. Глубина акватории до 15 метров. Это позволяет принимать крупнейшие суда грузоподъемностью свыше 200 тысяч тонн. Для защиты от тайфунов построены волноотбойные дамбы длиною почти 7 километров. А еще имеется система автоматической швартовки. Это позволяет судам причаливать в условиях ветра и волн до 3 метров. Экономическое значение огромное. Порт превратил Шанхай в главный логистический узел Азии. Он обеспечивает до 20% внешней торговли Китая. Общая стоимость проекта более 80 миллиардов юаней. Это 12 миллиардов долларов или примерно 1 триллион рублей. Это далеко не все китайские объекты, про которые я хочу вам рассказать. Самый огромный телескоп в мире, самый огромный океанариум, и все это в Китае. Подписывайтесь на канал, если хотите посмотреть еще больше видео о том, из чего строят города. С вами был Михаил Потапов. Всем пока!